Спроси у жизни строгой, какой идти дорогой, куда по свету белому отправиться с утра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Иди за солнцем следом, хоть этот путь неведом. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Забудь свои заботы, падения и взлеты. Не хнычь, когда судьба себя ведет не как сестра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Но если с другом худо, не уповай на чудо. Спеши к нему, всегда иди дорогою добра. Ах, сколько будет разных сомнений и соблазнов. Не забывай, что эта жизнь не детская игра. И прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Ты прочь гони соблазны, усвой закон негласный. Иди, мой друг, всегда иди дорогою добра. Все семьи разные бывают, и у каждого разный достаток. И, соответственно, каждая семья заказывает то, что ей необходимо для того, чтобы облегчить воспитание данного ребенка. Они не должны оставаться один на один с своей бедой, своей проблемой. Вот такое мужество, которое вот проявляют в семье, где оказывается больной ребенок, это заслуживает большого уважения. Балаково город своеобразный, и то, что он действительно здесь более люди отзывчивые, и очень много оказывается адресной помощи именно вот теми предприятиями, которые располагаются на базе Балаковского муниципального района.